Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Меня зовут Ольга, и сегодня я сделаю отсыпку на такую тему. Тот, кто вас хранит и оберегает, о чем спешит вас предупредить. Видео будет актуально в тот момент, когда вы его найдете и откроете. Ничего загадывать не надо, ни о чем думать не надо. Достаточно того, что вы зашли на это видео. Случайности не случайны, и ангел-хранитель всегда знает, куда привести человека, чтобы человек получил нужную и важную информацию. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Итак, мои хорошие, дорогие зрители, давайте будем разбираться. Тот, кто хранит и оберегает, о чем пытается вам сказать. Смотрите, здесь вышло дерево. Это аналогия с вами и вашей жизнью. Здесь человек, который пытается, как срубить это дерево, либо выкорчевать вместе с корнями. Есть человек в вашем окружении, который действует против вас. Причем действует злонамеренно, достаточно усердно. Не могу сказать, что успешно, но тем не менее такие действия проходят. Вы же на этого человека внимания не обращаете. Вы как будто бы поглощены какими-то своими проблемами, заботами, тревогами и переживаниями. То есть вас хотят предупредить о том, что вы не видите реальной опасности. И чем быстрее вы придете в себя, чем внимательнее посмотрите по сторонам, тем быстрее это все закончится. У вас есть силы этого человека одолеть. У вас есть силы даже не то чтобы одолеть, а даже наказать при желании. Вот вы можете и остановить этого человека, и наказать, если того пожелаете. Тот, кто действует против вас, сам напуган. Либо вас очень сильно боится, либо понимает, что вы гораздо сильнее. Человек действует за спиной, буквально за спиной. Втихую он это все делает, либо она это все делает. Этим человеком движет страх, зависть и желание убрать конкурента, либо конкурентку. Будьте повнимательнее. Пожалуйста, выходите из своих глубинных переживаний и просто посмотрите, что происходит у вас за спиной и кто что пытается с вами сделать. Останавливайте этого человека и прекращайте это безобразие. Вас показали, кстати, сильным молодым деревом. Дерево шикарное. Дереву еще и жить, и расти, и цветы, и плоды давать. Очень хороший знак. Вот именно об этом ваш хранитель хочет вам сказать, прям как привести вас в чувство, да, что ты ерундой страдаешь, он против тебя действует уже в наглую, а ты все в меланхолии своей находишься, да посмотри повнимательней, да наведи порядок, доведи этого человека в чувство, да, отбейся, дай сдачу, да, прекрати это все. Раз вы на это видео зашли, значит вы предупреждены. И вы теперь знаете, что делать, и на кого, и на что обратить внимание. Человек у вас за спиной. Человек близко к вам находится. Это не какой-то левый и чужой. Это тот, с кем вы контактируете, либо даже этот человек вхож в ваш дом. Дальше, мои хорошие. Тот, кто вас хранит, тот, кто вас оберегает, просит вас не откладывать что-то задуманное. Что-то вы задумали, что-то вы себе запланировали. Нельзя откладывать. Это чревато тем, что вы упустите очень хороший, горячий момент. Ваш план, он очень хороший, либо задумка гениальна, но нужно действовать как можно скорее, иначе ситуация либо событие может измениться настолько серьезно и радикально, что больше у вас не будет таких возможностей, либо даже при желании ничего не получится. То, что задумали, делайте уже сейчас, прямо сейчас. Выключайте видео, идите и делайте, да, не теряйте свое драгоценное время. Время сейчас прям самое горячее, когда все можно воплотить, либо быстро добиться того, чего желаете. Дальше будет сложнее, а еще дальше будет невозможно. Услышали? Тогда бегите и делайте. Спасибо за внимание. Так, еще тот, кто вас оберегает.
говорит о каком-то украшении. Украшение. Это ваше украшение, которое кто-то мерил. Либо украшение, которое вы купили с рук. Может быть, вы купили в ломбарде. Да, вот как second-hand. Нет, для драгоценностей другое слово. Ломбард, да. Либо вам от кого-то досталось это украшение. Может быть, вам кто-то его подарил. Ну, допустим, там, подарила родственница, кровная или нет. Украшение, оно нечистое, понимаете? На нем прям как печать несчастья на этом украшении. У кого-то отыграется, что это украшение специально зарядили на несчастье, и с такой целью вам его подарили. А у кого-то отыграется, что на это украшение свои беды, боль и несчастье кто-то скинул. Да? Вот как переклад сделали. Обычно на драгоценности делают переклады. Но не могу сказать, что это конкретно. Это может быть и кольцо, и сережки, да и цепочка, может и кулончик, может быть. Да? Вот как фонит злом, фонит несчастьем, фонит слезами. Да? Вот такая энергетика очень неприятная. То есть либо специально вам подарили заряженное, да, чтобы у вас все прям плохо в жизни было, либо случайно так получилось, что вы это украшение обрели. Да? Может, купили в комиссионке это, либо в ломбарде, а может быть, принадлежало это кольцо кому-то, кто прожил несчастную жизнь, да, и человека нет, и вы пользуетесь этим украшением. Также, возможно, вот по ошибке к вам это попало, либо такой вот случай, не могу сказать, что несчастный, да, допустим, муж, да, подарил вам кольцо, которое купил в ломбарде, да, и он не знал, он не хотел, просто к вам эта вещь попала. И вы эту вещь, когда одеваете, у вас все вот шиворот на выворот. Вот прям как светлый день превращается в темную ночь. И у вас еще такое состояние тревоги, подавленности. У кого-то панические атаки приходят. Вот как сама не своя, слабость идет, головные боли, давит, жмет. Вот места себе не находите. Это такие страшные ощущения. А если долго поносите, то вы прям заболеваете. Сны страшные могут сниться. Да? Вот мне идет какое-то украшение, что-то вот драгоценное. Либо полудрагоценное. Но больше, конечно, на драгоценное похоже. Смотрите, немедленно, просто немедленно положите эту вещь в соль. Именно в соль. Купите пачку соли, либо если у вас есть, не знаю, возьмите какой-нибудь, пусть будет стакан, да, либо емкость глубокую. Насыпьте слой соли. Туда, значит, это украшение, и сверху засыпьте остальную часть. И пусть хотя бы 3 суток полежит. Хотя бы 3 суток. В идеале, конечно, это делать на убывающую луну. И делать это 3 по 3. 3 суток в соли, 3 суток так. 3 суток в соли, 3 суток так. И так 3 раза. Вот, вы это и сами чувствуете. Может быть, вы задавались вопросом, что за дни такие у меня несчастные, да, либо что со мной происходит. И вам в голову не приходило, что вот эта красивая вещица, это украшение настолько влияет, негативно влияет на вас, на ваше здоровье, на вашу жизнь. Вот у кого-то так и отыграется. Это не какое-то запугивание. Это не значит, что вы должны там бежать срочно куда-то, там, отдавать, выкидывать свое там, золото, да, свое украшение. Нет, вы должны его чистить. Очистить. Соль – это самый лучший инструмент, который весь негатив, все зло вытягивает. Знаете, вот эти практики, когда вы спите, и под вами тарелочка с солью. Есть такой способ чистки. В Турции есть такой обряд, когда детей, маленьких грудничков, обтирают солью. Считается, что соль, она защищает ребенка. И тот негатив, который мог лечь на ребенка, либо там проклятие, которое было послано вслед матери, либо отца, да, это вот убирается. Это, конечно, очень негуманный способ, и многие современные турки уже этим не пользуются, но вот в отдаленных районах люди до сих пор это практикуют. Кстати, это не только в Турции. У меня одна знакомая, она в Египте проживает, она говорит, что у них тоже подобные обряды в определенный день жизни ребенка проводятся.
Соль, она действительно помогает, она негатив в себя забирает. Еще важно, да, чуть не забыла сказать, соль, вот кольцо полежало 3 суток, вы его выняли из соли и под проточной водой мойте, под проточной. Соль саму по себе вы можете, если есть такая возможность, доступ к проточной воде, там река проточная, выкидывайте туда, в ней же мойте посуду. Если нет такой возможности, то канализация. Да, если у вас многоэтажный дом и общая центральная канализация, то тогда в канализацию. И когда соль вы смываете, вы всегда говорите, куда вода, туда и беда. Если у вас нет центральной канализации, лучше от такого способа откажитесь, потому что вы этот негатив оставите у себя на участке. Да, если у вас там канализация в виде выгребной ямы, лучше этого не делать. Тогда ищите источники, где вы можете эту соль смывать. Либо с собой берите воду, отъезжайте там как можно дальше от своего дома, туда, где никто не ходит, где никому это не навредит, и выливайте на какую-нибудь там сухую корягу, либо на какой-то камень. Делайте так. Ну вот мне идет очень опасное украшение у вас. Общая отсыпка, я, к сожалению, не скажу, как оно к вам попало, но могли вам его подарить, вы сами могли купить, либо кто-то мог у вас одолжить, либо на себя одеть и успеть, например, сделать шепоток, да, переклад, да, вот такое могло произойти. В общем, опасная эта вещь, и она вам жизнь делает гораздо хуже. Украшения нечистым носить нельзя, иначе сами понимаете, что происходит, да. Тревожность, панические атаки, вот эти все неприятности, болезни прям липнут к вам. Да и люди плохие тоже могут липнуть. Ну давайте, спасайте себя. Соль, в принципе, есть в каждом доме. Если закончилось, бегите, покупайте, начинайте делать. Сделайте сейчас и сделайте еще потом на убывающую луну. Просто не носите это кольцо. Да, вот вы сейчас делаете, либо там сережки, и пусть они полежат. Луна начнет убывать, вы еще раз делаете 3 по 3. И все, и тогда оно очистится. Если вы не уверены, очистилось или нет, лучше обратитесь к специалисту, который может провести диагностику и вам четко сказать, откуда пришло, кто навел, чистое кольцо, либо нет, ну, либо сережки. Но мне почему-то кольцо идет. Может быть, даже сережки, но кольцами, да, вот как-то так. Дальше, мои хорошие. Тот, кто хранит и оберегает, говорит о каком-то конфликте. Конфликт, которого не должно быть, но он произошел. Здесь кто-то очень сильно постарался, чтобы вы с кем-то поссорились, либо начали конфликтовать, перешли именно в такую форму отношений, натянутых, острых, проблематичных. Кто-то выигрывает от вашего конфликта, и кто-то прям старается, чтобы конфликт этот не утихал. То есть могут накручивать и вас, и могут накручивать против вас. И тут лучшим выходом из этой ситуации будет немножечко сбавить обороты, да, утихомирить свой пыл, подойти к тому, с кем вы поругались, и напрямую поговорить. Да. С чего начался конфликт, с каких претензий, кто что тебе сказал, кто меня обвинил. Да? Вы можете выйти на след того, кто это все затеял, но либо ищите того, кто получает выгоду от ваших конфликтов. Здесь явно есть такой человек, который вот 2 в 1 получил. С одной стороны, это очень зрелищно, человек, скорее всего, такой любит наблюдать, когда кто-то скандалит, ругается. А со второй стороны, этот человек что-то имеет с вашего конфликта, с вашей ссоры. Вот прям пользу какую-то имеет, вот прям может доход имеет, либо какое-то более направленное на него, на нее распределение ресурсов. Вот как специально поссорили, и вы не помиритесь, пока этот человек будет подливать масло в огонь. Да, ищите этого человека. Если будете искать, то найдете. А если поговорите с тем, с кем поругались, еще быстрее найдете. Тот, кто вас хранит, тот, кто вас оберегает, настойчиво рекомендует вам стучаться во все двери. Это не одна дверь, это разные двери, и нужно в них стучаться. Вот пока есть силы, стучитесь. Стучитесь в 1, 2, 3, 10. Да? Может быть, это метафора, да, стучаться во все двери, что-то предпринимать, бороться, пытаться справиться. Может быть, это в прямом смысле слова. Может быть, вы куда-то ходили, а там закрыто было.
либо вам отказали, допустим, да, ищите, стучите. Отказали в одном месте, стучите в другое. Либо отказали сотрудники, идите к начальнику, да, добивайтесь. Нельзя сидеть тихо и спокойно, да, нельзя сидеть на попе ровно. Нужно действовать. Как стучитесь, и вам откроется. Но в вашем случае нужно стучаться во все двери, во все возможные двери, да, вот что в голову придет, то и делайте. Но стучитесь, пока сил хватит, да. Не сдавайтесь, не опускайте руки, идите прям напролом до конца. Это очень важно. И еще показывают какие-то яблоки, но они как будто бы внутри гнилые. То есть внешне это очень красивое яблоко, такое, знаете, прям наливное яблочко, очень аппетитное. Но внутри там черви и гниль. Черви и гниль. Может быть, речь идет о каких-то приобретениях, либо даже о каких-то отношениях. То есть человек может казаться очень привлекательным, интересным, симпатичным, перспективным, а внутри у этого человека сплошная гниль. Да? То есть внешность очень часто бывает обманчива. И также речь может идти о каких-то приобретениях, покупках. Да? Может быть, вы сейчас загорелись и говорите, вот хочу себе какой-нибудь там прибор купить, да? Либо какой-то гаджет. И вам кажется, что этот гаджет, он просто идеальный, он там вам и в работе, и в учебе, и по жизни, и в хобби, вот везде вам будет помогать. Но когда вы его приобретете, вы поймете, что это вот просто какой-то металл, да, либо там пластик. Вещь не функционирует, не выполняет заявленные функции, там буквально в руках ломается, сыпется, и нет никакой там техподдержки, гарантийного обслуживания. Да? Вот то, что хочу, то, что меня соблазняет, вот на яблочко похоже наливное, оно внутри гнилое. Да? Либо опирайтесь на реальные отзывы, допустим, поищите отзывы, если мы говорим о технике, о гаджетах, людей, которые конкретно купили, да, вот чтобы с фотографиями, чтобы это не был какой-то рекламный, да, отзыв, а именно настоящий, реальный. И также по поводу человека, будьте поосторожнее, лучше присмотреться, да, лучше прицениться, может быть, справки навести, там, тот же интернет. Интернет знает и помнит все. Да, если человек там правильно свое имя, фамилию назвал, вы все равно найдете про него информацию. Да? Поосторожнее надо быть. Соблазн – дело такое, понимаете, до хорошего не доведет, особенно в вашем случае. Так, тот, кто вас хранит и оберегает, говорит о том, что на вас слишком много людей катается, пользуются вами, скорее всего, да? Скоро от такого напряжения ваша спина может сломаться. Знаете эту поговорку, да? Соломинка ломает спину слону. То есть слишком много нагрушено, и достаточно будет одной соломинки, и спина сломается. Да, вы очень добрый и отзывчивый человек. Вы человек, который никогда мимо не пройдет. Вы не ищете благодарности, вы это делаете по зову чести и совести. Да, вам приятно другим людям помогать. Но вы так себя загрузили чужими задачами, заботами и проблемами, она уже начинает потрескивать. И ничем хорошим это не закончится. Те, кому вы помогаете в большей своей численности, даже спасибо не скажут. И в случае какой-то необходимости просто переступят через вас и дальше пойдут. Кто-то из них еще и может вас вот прям ногой буцнуть и сказать: не валяйся под ногами, да? Не мозоль глазами. Только единицы из тех, кому вы помогаете, ответят вам добром на добро. Да? Люди, которые такие же, как вы, тоже могут поступать и благородно, и помогать, и с добрым сердцем. Единицы, понимаете? То есть на вас сидит там человек 10, и только один из них, может быть 2, могут вам помочь. Либо ответно с вами поступить по-хорошему. Остальные же просто вами пользуются. Вот они знают, что вы добренькая, а вот они к вам идут. Подол вас дергают и с протянутой ручкой. Да, дай, помоги.
выручай, спасай, да. Вот особенно кто просит, вот эти люди самые неблагодарные. Кто не просит, но вы сами предлагаете, эти люди более-менее еще нормальные. А вот эти попрошайки, помоги, спаси, выручи, никто из них даже доброе слово о вас не скажет. А вы для них, смотрите, сколько всего сделали. Надо помогать людям, но надо помогать с умом. И опять же, если у вас есть такая потребность помогать, помогайте лучше тем, кому это действительно нужно. Животным. Животным нужна наша помощь. Вот. Помогли животным, вы точно будете уверены, что вас не обманули, что вами не воспользовались, да, что вы сделали действительно свое дело, да, что вы ответили на призыв вашей души. Кстати, хороший выход, да, помогать животным. Но те, кому сейчас помогаете, в общей массе вообще недостойны помощи. Они пользуются, просто вот пользуются вами. Так, еще про окна говорят. Окна, которые открыты. И в эти окна заглядывают разные люди. Причем люди с очень нехорошим взглядом, с очень нехорошими намерениями. И в прямом смысле слова может быть послание, да, закрывай окна, зашторивай окна, там, опускай жалюзи. Потому что люди подсматривать могут, банально могут подсматривать, что, не дай бог, там фотографии делать, знаете, какие-нибудь там больные, озабоченные, да. И также не впускай людей в свое пространство, не впускай в свою жизнь. Поменьше себе говори, не живи на показ. Это не значит, что вы там ходите и всех к себе приглашаете, да, либо вы сами про себя все рассказываете. Речь идет о том, что только лишь самые близкие должны знать о том, что происходит в вашем доме, что происходит в вашей жизни, о ваших планах, о ваших достижениях. Да? Только единицы, самые близкие. Всем остальным доступ в ваш дом, в вашу жизнь должен быть заблокирован. Понимаете? Интерес, много интереса к вам. И интерес очень нехороший. Вот. Это неприятно. Так, еще вас предупреждают о каком-то человеке, который ведет себя глупо. Глупо, странно и непредсказуемо. Здесь тот, кто вас оберегает и охраняет, говорит о том, что человек так себя ведет из-за чувств. Чувств, которые у него к вам. Да, эти чувства его переполняют. Чувство это любовью называется. Вот хотите верьте, хотите нет. Но это человек нормальный, спокойный и адекватный. Но когда вы рядом, будь вы мужчина, будь вы женщина, человек действительно ведет себя как какой-то умалишенный, да, либо шизик какой-то. Ну, действительно, что попало происходит. Человек сам себе не рад. Непонятная такая для него самого реакция, либо для нее самой реакция, но ничего поделать не может. Чувство настолько сильное, настолько сильно оно ему бьет в голову, что у человека мозг просто отказывается работать. Типа, ну, я в отпуске, да, я на отдыхе, перерыв, да, вот какие-то такие моменты. Тот, кого вы считаете странным и глупым, на самом деле очень хороший человек. Этот человек вас любит и так себя ведет. Возможно, со временем это все пройдет. Ну, человек вам, кстати, с правой стороны вышел, видите, как в клоунской этой шляпе, в колпаке шута, да, и еще с какими-то этими игрушками, да, с прибамбасами. Абсолютно абсурдно себя ведет. Но этот человек, он нормальный. С правой стороны это значит, что человек в вашей жизни задержится. Да? Не просто так пришел, не обидеть, но любить. И, возможно, со временем человек научится включать свой мозг, да, совладает со своим мозгом, и у вас еще, может быть, что-то получится. Да? Не злитесь на этого человека и не считайте больным. Все там хорошо. Это просто такая вот реакция на вас. Это вы его до такого состояния доводите, ну, либо и ее. Так, тот, кто вас оберегает и хранит, про мужчину говорит. Мужчина на коне, но скачет он к центру. Справа налево скачет.
конь маленький. На таком коне далеко не ускачешь. Либо будешь очень долго скакать. Может быть, вы ждете какого-то человека с пути, с дороги, не знаю, с другого города, с командировки. Дорога какая-то странная у человека. Что-то вот и транспорт может подводить, либо какой-то сложный маршрут. Могут быть осложнения именно в дороге. Опять же, транспорт, вот конь маленький, значит, с транспортом проблемы. Но человек движется. Может, человеку придется как круг сделать. Может быть, что-то отвлекло, либо какая-то дополнительная задача появилась. В общем, не переживайте. Приедет, доедет. Но с каким-то опозданием, либо даже с какой-то значительной задержкой. Вот приедет, все вам объяснит. А вы, главное, не нервничайте. А если сильно нервничаете, то лучше помолитесь. Помолитесь за этого человека, чтобы все у него было благополучно. То же самое, может быть, и работы касается. Да? Может быть, ваш близкий мужчина не может никак устроиться на работу. Вроде и конь у него есть, но вот скачет, а денег нет, а? Особо ничего не зарабатывает. Это какие-то временные трудности. Трудности, может быть, связаны даже непосредственно с политической обстановкой, с экономической обстановкой, с рынком труда, да, перенасыщенность, либо наоборот, что-то такое вот влияет, внешнее влияет. Сам по себе этот мужчина ни при чем, он ничего плохого, криминального не сделал, он старается как может. Но есть такие обстоятельства, которые обычный человек, обычный мужчина не может преодолеть. Просто нужно немножко подождать. Да, все будет хорошо. Устроиться на работу, будет работать, деньги пойдут. Все это будет. Да, конь маленький и как-то вот по кругу скачет. Но опять же, это временно. Так, мои хорошие, на этом у меня все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.